Это, не Ясно. это вот Мы не будем писать бумагу, пока Гройсман не подпишет. Мы порошенко... Ну, чтобы совместить, не, они не с это... на двоих. Давайте на двоих. Порошенко. только после подписи Гройсмана. Мы готовы... Как... Он не имеет права Мы Мы готовы. Мы готовы. Мы готовы. Мы готовы. Мы Мы для того чтобы сейчас, ребят, нас очередной раз разводят, чтобы вы себе понимали, что происходит. Было три чтения. Третье было раз в 20 лет для нас специально. Правку, о которой сейчас говорят в БПП, внесли сами же БПП. Ну или кто? Ну вы там тоже с той же стороны. Ну те, кто поддерживает против нас всех. Внесли БПП. А, мы ее не просили. Это не наша правка. Я так понимаю, это было, чтобы завести нас опять на какой-то круг. Но это уже их не дела. Закон принят в третьем чтении. В третьем чтении, и мне вам рассказывать, нельзя ничего изменять. Письмо от нас просят только для того, чтобы по просьбе заемщиков опять затянуть нас на какой-то круг, чтобы опять решили там еще какое-то чтение. Мы готовы давать хорошо. Мало того, у нас есть три варианта уступок, на которые мы готовы идти. Но только после подписи Гройсмана, когда передадут на подпись президенту. Передают на подпись президенту, мы против этой седьмой статьи, мы готовы ограничить суммой, мы готовы уменьшить срок моратория, мы готовы на многие вещи. Но только после того, когда Грузь, он не имеет права не подписать, парламент проголосовал, мы готовы отдать это все после подписи Гройсмана президенту. Спасибо. Наши уступки сейчас заворачивают нас на третий круг. Попросить Гройсмана выполнить свои обовязки. Он обязан подписать сроки, все вышли. И сразу же передать на подпись президенту. Сразу же мы готовы письмо даем президенту, на какие уступки мы готовы идти. А какой тип мы даем письмо. Это выносят опять по нашей просьбе в зал. Вы не имеете права после третьего чтения ничего вносить. Частично ли это, это президент делает, это же не Гройсман. Так да пускай Гройсман передаст на подпись президенту. Ну, слушайте, Гройсман не подпишет, пока президент не скажет, это не про это. Это его обязанность. Депутаты проголосовали. И его обязанность подписать это передать. Ну, значит, идет тут нахер тогда. Якщо під час повторного розгляду закон буде знову прийняти Верховною Радою України не менше двома третинами від конституційного складу, президент України зобов'язаний його підписати та офіційно оприлюднити протягом десяти написано в Конституцію. Не міняти, як ми сьогодні поміняли, а просто научиться її виконувати. закон. Подпишите закон. Дальше. Ну передайте, вы народный депутат. Тут стоит Харьков, вы от Харькова. Передать Гройсману на слова. Да, чтобы он подписал. Мы готовы. Пускай выполнены свои обовески. Бумага будет после его подписи. Президенту. Послушайте, что значит идти Гройсману? Депутаты проголосовали. 229 голосов. В трех чтениях. О а каких поправках? У вас было масса времени Поправьте, убрать эту седьмую статью. После подписи Гройсмана. Нет, после подписи не Гройсмана не мы не готовы не давать президенту не письмо. Ой, Ребята, не трогайте пока, не трогайте. Не трогайте, дайте спокойно его пройти. Пропустите, не подходите даже. Так у нас пауза до... полу четвертой. До полу четвертой у нас пауза. полу четвертой мы собираемся снова тут, в Верховной Раде. Будем продолжать наш митинг.